Всем привет, мои милые, дорогие друзья! Рада быть с вами. Всегда прихожу с удовольствием и приношу вам вести от Вселенной. Милые рыбки, расклад для вас, мои хорошие золотые рыбки. Ветер перемен. Февраль, 22 год, мои хорошие. Общий настрой месяца. Король жезлов. Ну, во-первых, желание достигать и покорять, и побеждать, и добиваться, вкладывать энергию во что-то. У вас яркое желание достичь и расширить то, что вы уже построили. Это первое. И, конечно же, это партнерство. Вот вы сами по-королевски себя чувствуете, и рядом с вами появляется вот такой человек, который вас заражает вот этой своей непосредственно победной такой энергией и заряжает вас на победу еще и энергетически. Вот. То есть здесь достижение, желание добиться результата и самому, и самой, и в партнерстве. Отношения. Было трудно, были определенные сложности, ограничения у вас, но интуиция вас выводит. Интуиция вас выводит, вы очень чувствительны и слушаете себя. Вот это очень важно. И понимаете, что, собственно, вам ничего не угрожает, вы идете своим путем, и вы направленно идете, вы интуитивно выходите. При этом все замечательно. Как бы вы там не хотели уединиться и спрятаться, и быть в стороне, возможно, немножечко отрешиться вот от всех этих партнерских ваших обязанностей, соглашений, общений. Вот были ограничения, недопонимания, возможно, или вы вот множество за счет своей эмоциональности вот наставили вокруг себя всяких страхов и устали. Но вам Вселенная постоянно дает напоминание о том, что вы бесконечно творческие люди, вы бесконечно эмоциональные, вы бесконечно добрые. И ну что сидеть? Нужно дальше общаться, нужно дальше развиваться, налаживать отношения, выстраивать диалоги. И будете двигаться дальше. Финансы. Вот она, та самая чаша творчества, которая наполняет не только вашу душу, но и ваш кошелек, милые рыбки. Вот я могу вас порадовать. У вас и бесконечные возможности в проявлении себя и в достижении финансового успеха. Открываются по тузу чаш. Здесь еще, конечно же, любовь, потому что вы без любви никак не можете. И это очень такие трогательные, очень наполненные отношения. Я вам хочу сказать, вас любят ваши поклонники, подписчики, болельщики, клиенты. Вас тоже любят. И вот так вот вам отдают часть своей души. Это тоже очень драгоценно. Но Вселенная с вами. Финансовая сторона вопроса буквально переполнена. То есть здесь как будто бы и нет пентаклей. Но вы понимаете, что ваш творческий проект, он обеспечит вас. Если вы творчески будете относиться к тому, что вы делаете. Пустые надежды, что не получится сделать. Ну, это четверка жезлов, это, конечно же, недвижимость, это обретение вот какого-то пространства, где вы чувствуете себя защищенно, вы идете к этому, вы выстраиваете это, и это есть уже, вы успешны, вы наполнены, вы вот оценены по достоинству. Четверка жезлов – это окружение ваше, это ваши подписчики, болельщики, поклонники. Но скажу вам так, вы не успеете даже насладиться, вот некогда будет наслаждаться. Есть возможность порадоваться этому, но насколько вы все время в работах, в трудах, в творчестве, новая волна, видите, что происходит?
Вы в постоянном творческом поиске. Вы в сомнениях, волнениях, переживаниях по поводу вашей творческой реализации. Вы сомневаетесь, вот в том ли направлении вы идете. Ну, посмотрите сюда. Как бы вы ни мечтали, вообще мечтайте, вот эта карта говорит. Ставьте новые задачи, берите вот определенный творческий проект и развивайте его. И он у вас обречен на успех. Просто обречен, потому что идет рост. Рост всех ваших вот планов, которые вы настроили вокруг себя, казалось бы, нереально. Семерка чаш, очень много задач нужно решить вам. Вы хотите отдохнуть, и здоровьем заняться, и с красотой, и финансы, и победе порадоваться, да, вот это тут венок лавровый, и вложить в недвижимость определенную сумму денег, но это рост. И развиваться вы будете в этом направлении. Не переживайте, у вас все получится. У вас сомневаться здесь нет причин никаких. Интуиция выводит вас из всех ограничений по восьмерке мечей. И бесконечные вот возможности творческие открываются по четверке. Да? Я по 2 карты беру, чтобы вы понимали. Но туз чаш здесь не зря. То есть сколько бы потом чаш уже не выходило, у вас на финансах стоит туз чаш. То есть ваше вот, творческое отношение к тому, что вы делаете. А финансовая сторона вопроса, она же рядом. То есть если вы любите то, что вы делаете, конечно, вы будете обеспечены. И любой ваш творческий проект развивается. Поэтому вы даже не заметите, насколько вы успешны, насколько вы стабильны, насколько вот у вас вы приняты с вашей работой, с вашим проектом, с вашим талантом, насколько вы ценимы. Вы все время в каком-то поиске находитесь. Романтика, романтические отношения. Ух, великолепно. 10 чаш и ну, результат. Вот взаимодействие, взаимопонимание, достижение, развитие. Вообще, я вам хочу сказать, здесь может быть и влюбленность вот по тузу чаш, но это очень гармонично для вас будет. Это не одностороннее чувство, это взаимность, раскрытие, развитие, и вы будете очень рады, что вы рядом. Вот такое карта радости по влюбленности. Это редко бывает, но у вас это выпала карта. Вы наполнены своим талантом, и вы наполнены любовью к пространству, и вы привлекаете к себе любовь, милые рыбки. Окончание в вашем сомнении, в своем таланте. Вот все, нет конкурентов. Вы идете своим путем, у вас есть свое направление, и вы просто должны понимать, что конкуренции быть не может, если вы индивидуальны. И вот здесь уже наступает понимание того, что у вас нет конкурентов. Вы просто развиваете свой творческий проект. Радость, любовь, взаимодействие, творчество, сотворчество, творческий проект вдвоем вы будете развивать. И вообще это просто наслаждение от того, что есть человек, который вас понимает, ценит и вами дорожит. 2 чаш. Опора. Опора ваша в том, что вы внутренне будете очень уравновешены, и вы будете уверены в своем, вот внутренняя уверенность позволит вам преодолеть все сложности, преграды и какие-то ограничения. Вселенная дает поддержку, это ангел умеренность, и Вселенная дает вам поддержку. Вот вы, возможно, вы в чем-то и будете сомневаться, но вот этот ангел будет вам нашептывать. Выходим спокойно, никуда не спешим, выстраиваем планы и бережем. Очень бережно относимся к вашему таланту, к вашим чувствам, мыслям, идеям, и вас выведут. Вам представят к вам каждому ангела и выведут из всех ваших сложностей, из всех ваших вот, внутренних противоречий.
подарок февраля для вас – чувства. Чувства и исполнение вашей давней детской мечты в творчестве. Шестерка чаш – это ваш шанс построить отношения и выстроить свой творческий проект. Итог. Шестерочка чаш, шестерочка пентаклей – это возможности заключить договор с Вселенной о том, что вы занимаетесь тем делом, которое вы любите. Вы встречаете человека, к которому будете относиться вот честно. Главное, чтобы вы были честными перед самими собой. И вам даются возможности. Реализуйте их обязательно в этом феврале. Выстраивайте свой финансовый успех, правильно распределяйте финансы. По шестерке пентаклей это нужно сделать мудро. Распределить их так, чтобы у вас были вот проплачены важные ваши задачи, обучение и ваше развитие, именно развитие вашего таланта. Не тратьте деньги на тех людей, которые могут сделать свой бизнес и свой успех сами. И совет Вселенной. Приготовьтесь к переменам, милые рыбки. Карта башня. Вот впустите в свою жизнь перемены. Откажитесь от неинтересных работ, выйдите из неинтересных отношений, уйдите из неинтересных учеб. Отпустите прошлое. В вашу жизнь заходит очень яркая такая вот волна перемен. Я возьму еще одну карту. Вот такой вот возможности. Возможности заходят финансовые, творческие, партнерские. До конца еще не осознаете перспектив, но да, новые возможности и бесконечные возможности. Посмотрите, здесь вот это великолепная такая вот восьмерочка у вас в руках. Поэтому отпускайте прошлое и впускайте в жизнь успех и развитие. Заходит вот этот успех, потому что у вас соединяются два великолепных, таких больших-больших гиганта, и они открывают перед вами путь к творчеству, к любви, к развитию, к успеху. Главное отпустить прошлое и дать возможность зайти партнерству, любви и развитию в вашу жизнь. Я вас всех очень-очень оберегаю, люблю, дорожу каждым из вас. Подписывайтесь, ставьте лайки. Я очень благодарна вам за ваши комментарии, за то, что вы со мной, за то, что вы пожелаете самого невероятного вот в каждом вашем комментарии к каналу. Я благодарю небо за то, что я с вами. Любите, берегите всех, кто любит вас. Всем пока-пока.